Так, и, ребят, смотрите, педаль жесткий, и когда вот в пробке стоишь, медленно отпускаешь, такой скрип, если не больше, и с отдачами. Есть решение. Что только не перепробовал. Вот здесь вот регулировочная вещь. Значит, у вас перетянут слишком. Надо его ослабить. Когда ослабляешь, педаль становится намного мягче. Сейчас ослабили его. Давайте еще чуть-чуть. И сейчас смотрим. И теперь он плавный.